Добрый день, уважаемые приднестровцы. Сегодня мы с вами поговорим о блокаде Приднестровья. Вот Шевчук и члены его правительства какие-то поднимают истерики о том, что Приднестровье якобы блокируется. Ну и я вот хотел сам пойти и посмотреть, ходят ли грузовые машины, фуры с Украины, заходят ли они в Приднестровье и выходят ли они из Приднестровья. Ну вот вы сами увидите, какое было мое удивление. Я прошел э, э, на Кочурганах украинскую, украинских пограничников, э, потом прошел наших. И я вот за 10 минут я увидел, ну вы сами посмотрите, 5 фур, которые двигались как в одном направлении, так и в другом направлении. Для чего надо Шевчуку эту истерию нагнетать? Я думаю, вы понимаете. Потому что народ очень недоволен, э, он незаконно задерживают пенсии пенсионерам и бюджетникам зарплаты. Поэтому, конечно же, на кого-то надо свалить. Ну вот вы сейчас сами увидите, что то, что он там рассказывает про Украину, это полная ложь и полная обман. Удачи, подписывайтесь на наш канал при Транснистере